Всем привет! И сегодня я в игре Free Fire буду тестировать костер. Посмотрим, как он выглядит, как восстанавливает хп, долго или медленно. Все ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем хорошего просмотра. Ну что ж, пацаны, ждал я очень долго. Мне пришлось ждать реально. Но все-таки это играю на рейтинг. Моя главная цель упасть с какого-то места, потратить себе хп. И это, воспользоваться костером. Спрыгну я, естественно, далеко от всех. Чтобы никто мне не помешал. Не знаю даже, в какую сторону лучше прыгать. Я хочу где-то вот сюда. Вот туда, куда. Ну, хотя как мне потратить хп? Я это не знаю. Я просто на Бимасаке я по-любому не пойду, пацаны. 100% там кто-то будет. Ну, пойду вот туда, вниз моста, что ли. Где-то туда пойду. Потом попробую спрыгнуть с моста. Естественно, у меня останется хп по-любому. А потом уже как будет. Парашют у меня за 5 дней за то, что я вошел. Игру дали. Но я хочу купить себе новый элитный пропуск. Блин, что за лаги? Уже стреляет. Побыстрее надо свалить, потому что я взял костер не из-за того, чтобы его сразу потратить. Вот видите, у меня снизу написано костер тут. Рядом с аптечками. Попробуй далеко куда-нибудь. Там уже кто-то есть. Мой друг, короче, в центре игры. Я играю случайным игроком. Арбалет. Но мне не понравился арбалет. Я потом, короче, начал нормально тестировал его. Еле-еле смог убить одного чела, даже не смог убить. Только с близкой дистанции вообще четко, вообще круто. Но с близкой. Ну нет, оставлю на этот раз на П40. Ну что ж, сейчас начнем тестируем сейчас. Сейчас с моста спрыгну. Надо, чтобы я не умер, чтобы потратил себе хп. Ну, нормально. И как ее вставить? Ставлю первый раз. Можно где-то сюда. Давай так. Еще не на стенде подготовки. Еще не достань. В смысле, это что, он моросит, что ли? Еще не стадии подготовки. Попробуйте позже. Типа там какое-то время снизу идет. Я вам, когда это время уйдет, я вам все покажу, пока поставлю на паузу. Ну что ж, пацаны, сейчас я поставлю костер. Покажу вам его в действии. Какой он. Сейчас куда-нибудь здесь, вот сюда. Такой маленький. Ну, вообще круто, пацаны. Я думал, что он немного высокий будет, а нет. Такой маленький. И все. И на этом все, что ли? В смысле? Из-за этой херни и все? Вообще мне не понравилось. Вот спереди у меня все. Ну, на этом все. Все ставьте лайки, подписывайтесь на канал.